Итак, Полинка, здравствуй. С тобой я, Евгений Сомов, как ты понимаешь. Я тебе покажу сегодня, наверное, простейший прием в фотошопе, который можно выполнить. Я открыл вот такое изображение с помощью раздела «Файл», «Открыть». Ну, выбрал, конечно, изображение, тролля до поля, это все ты уже так прекрасно понимаешь. Не буду тебе объяснять долго. Вот. Мы его открыли. Вот здесь у нас слои. Здесь находятся все изображения, которые мы открываем, все созданные нами документы, слои и так далее. Вот у нас фон. Это у нас есть вот это изображение. Значит, сейчас кликаем правой клавишей и создаем дубликат слоя. Фон копия. Нам фон копия не нужен. Мы назовем его ЧБ. Нажимаем ОК. Мы создали второй слой, то есть фактически мы скопировали наше начальное изображение. Теперь мы идем в раздел изображения, раздел коррекция, черно-белое. Ну, можно, конечно, убить насыщенность. Нажимаем авто, чтобы немножко он сделался получше. Даже нет, я еще темнее чуть-чуть сделаю. Окей. Вот мы преобразовали наше верхнее изображение, верхний слой в черно-белое. Монохром так называемый. Теперь мы берем ластик. Увеличиваем масштаб нашего изображения до 200%, но 200% мало. Зажимаем Alt, клавишу, колесиком мыши вперед, и мы еще увеличиваем изображение. Давай, чуть больше немножко. Чуть-чуть еще уменьшим диаметр кисти. Ну, давай до 5 пикселей. Все. И теперь мы просто стираем часть верхнего слоя. Ничего сложного. Все простецки. Все элементарно. Квадратными скобками ты можешь также регулировать размер ластика. Открытие квадратными скобками ты его делаешь меньше. Закрывающий ты его делаешь больше. Ну вот, в принципе, все достаточно, я думаю. По углам я не стану тут уже обдирать. Можно, конечно, чуть-чуть. Вот, убираем всю грязь. Можно отключить задний фон, нижний. Посмотрите, осталось у нас какая-нибудь грязь или нет. Да, вот немножко есть. Ну и все, в принципе. Alt. Колесико на себя. Все, вот такое изображение у нас готово. Нажимаем файл, сохранить как, формат JPEG, сохранить. Конечно, сохранить я не буду, мне этот файл не нужен. Ну и все. С тобой был Евгений Сомов, твори, занимайся, развивайся. Все, счастливо.